Геологи, что ли? Село Вавош. Сейчас познакомимся с местными краеведами и попросим их сказать о исчезнувших деревнях. И побываем на этих местах. Сейчас мы идем в администрацию Вавожского района. У нас Черных, вам, наверное, знакома такая фамилия. Она наша землячка. Елизавета Михайловна-то? Да, она уроженка деревни Макарова, Вавожского района. И вот он с ней, Шубин с ней договорился, а Шубин, он тоже, кстати, такой краевед. Вас надо с ним познакомить, потому что он, может, даже больше архива знает, где что зарыто. Коловка. Так, а вот здесь вот Балян. Так что мы можем проехать на Кайшур, потом выехать в Соколовки, заехать, вернуться, так, Соколовку вернуться, доехать до Баляна. И потом обратно. Все нормально. Известного в Вавожском районе учителя истории и краеведения Мясникова Ивана Петровича, который нам покажет исчезнувшие деревни и расскажет о том, что это за деревни были, кто там проживал, большие деревни были и почему они исчезли. Деревня Кайшур, да? А? Кайшур, да, деревня? Да, Кайшур. Да, Кайшур. А Кай это Сало. Сало. Жирная это река, сальная река. Жирная река, скорее всего. Или это В общем, водородная река. да, мы находимся на месте, где раньше была деревня Кайшур-Доке. Она возникла в начале 19 века и прекратила свое существование где-то в 1982 году. Деревня была большая, население насчитывалось в некоторых случаях до 300 и более человек. Было несколько улиц. В данном случае мы находимся на Заречной улице. Она протянулась от пруда и до фермы. А на той стороне речки Кайшурки находилось еще 3 улицы. Одна была на горе, Нагорная. Дальше одна шла в сторону Бурец-Будги. И еще одна улочка небольшая в сторону Уедоки. Здесь был медпункт, магазин. И в свое время была усадьба, в общем, колхозная. Это был отдельный колхоз. Впоследствии он объединился с соседними, и люди начали отсюда уезжать. Деревня стала неперспективной, дороги не было, поэтому люди перебирались в Вавош, Уедокию и Бурец-Будгу. Деревня интересна тем, что в 1919 году колчаковцы, которые рвались к Вавожу, заняли эту деревню в первую очередь, потому что с нее было хорошо видно переправу через реку Гувинку в районе Силкина. Здесь были бои, копатели постоянно находят здесь гильзы и даже снаряды того времени. Кроме того, здесь узел полевых дорог. Можно было выехать на Силкино, на Пужмаил, Уедокию и Вавош. Иван Петрович, а скажите, пожалуйста, в этой деревне какие-то знаменитые люди были? Ну, наиболее известный это Шишкин Иван, по-моему, Федорович, который был участником парада 7 ноября 1941 года. Говорили, что его фотография была опубликована в Удмуртской правде того времени. Это прямая дорога из Уедоки на Малиновку. Ага. Малиновка и тоже жителей нету, да? Только музей там. Это А, живут, да? приехали в место, где раньше была деревня Соколовка. Говорят, что это был выселок из деревни Уедоки еще в начале 20 века, как говорят, Столыпинский хутор. Население было не очень большое, дома стояли в основном с одной стороны улицы, но проживало около 100 человек. Мы находимся с вами на околице деревни.
она протянулась от этого места и до межи, которая обозначена отдельно стоящими деревьями. А рядом с деревней находится древнее кладбище, которое значится как Докинский могильник первый. От деревни практически ничего не осталось, так как была деревня небольшая, дороги тоже не было. В память о деревне только остался старый кедр, посаженный ее жителями. Недалеко от кедра я нашел обломок каменного орудия. Мы определили примерно 8 век. Обломок тесла. Как он сюда попал, неизвестно. Мальчишки мы где-то выкопали. Может, вымыло. Вымыло, да. Вот этот Докинский могильник в 1983 году начали раскапывать, Останина раскапывали археологи. В общем, Ведь что-то интересное нашли там? ну, бытовые, как говорится, вещи, но сказали, что около 150 погребений раскопали. Легенда говорила о том, что местные жители, что будто бы там похоронены были башкиры во времена пугачевцы, которых тут убили и похоронили, но когда раскопки проводили, оказалось, что это просто-напросто местные жители Удмуртии похоронены. Легенды всегда. Так, еще. Эта деревня называется Соколовка, потому что первый житель, который здесь поселился, носил фамилию Соколов. И его потомок сейчас живет в деревне Гуресь-Пудга, и он говорил, что дом его прадеда находился как раз напротив этого кедра. Эта деревня была русская? Смешанная, больше удмуртов было. Дома стояли, получается, с северной стороны, на той стороне, а здесь были огороды. Одна улица была, да? Одна улица, да. Проезжая дорога, и вдоль этой дороги особо богатых не было. Говорят, что единственный богач жил как раз там, где вот этот могильник. У него был дом 5 стенок. Впоследствии там была контора, как раньше бригада колхозная. А последние дома когда исчезли? В 70-е годы? Нет, в 60-е годы. И попала в разряд неперспективный. Да. Школы нет, магазина нет, как дома состарились, стали разрушаться, люди начали отсюда уезжать. Спасибо, Иван Петрович, за интересный рассказ. Это была деревня Соколовка, Поволжский район. Мы находимся на месте, где раньше была огромная деревня, вошедшая в историю под названием Балян. На самом деле это не одна деревня, а несколько деревень, находящихся рядом. Если посмотреть на территорию, вот пониже, первые годы советской власти появляется деревня, которая называлась Советская. На той стороне была деревня Мендовое Устье. Сейчас там распахано поле, засеяно пшеницей. Дальше, там, где мы стоим, была деревня Боброва. Практически они были как бы соединены. И немножко выше, по течению небольшой речушки, была деревня Кудрина. В настоящее время на этом месте практически никто не живет. Рядом возникло 2 фермерских хозяйства, которые в настоящее время носят название хозяйства сырья. Чем знаменито это место? В 1918 году во время Ижевско-Воткинского восстания в Боброво был временный штаб ижевцев по руководству операций по захвату села Волож. Еще знаменита эта деревня тем, что в этой деревне родился герой Советского Союза Семакин Афанасий Иванович. Правда, он прожил тут недолго, по-моему, в возрасте 6 лет. Его родители переехали на Дальний Восток по программе переселения.
И он считается не только героем Советского Союза, уроженцем Удмуртии, но еще его считают своим героем жители Хабаровского края. Название деревни Балян с удмуртского переводится как «рысь». Ну, на самом деле в нашем районе рыси водились и сейчас водятся. Это довольно интересное животное, хищник, который любит глухие леса. Ну, а здесь места были довольно глухие, лесов было много, но со временем их вырубили. И, как мы видим, здесь леса остались только по долинам небольших речушек. Но что интересно еще, вот, в этой речке, которая протекает через Балян, говорят, здесь даже форель водится. В основном в этих деревнях русские или удмурты жили? Ну, здесь население таким образом было. В Кудрино жили русские, в Боброво русские, в Мендовом устье жили удмурты, а в Советском жили и удмурты, и русские, и даже, говорят, были татары. В Поляне распространенная фамилия, не помните какая? Полянов или Рысин? Рысов. Рысов? Рысовы, да, были? Рысовы. И они куда разъехались, эти деревни? Например, рысовы и сейчас живут в Воложе есть, и в Кокможе есть рысовы. Эта фамилия в районе встречается, так что возможно... Они выходцы отсюда, наверное, да? Скорее всего, да. Отсюда переезжали как в Волошь, так и в Гылгу, потому что расстояние тут примерно одинаковое. В свое время Налгинский район ведь был, да? Да. В настоящее время практически граница Воложского района проходит всего в километре отсюда, поэтому по холму.